Если ваш пес чихает во время игры, не спешите переживать. Это вовсе не болезнь, а проявление радости. Во время веселой активности у собаки повышается давление и кровоток, в том числе в носу. Это вызывает легкое раздражение и появляется чих. Такое поведение называют игровым чиханием. Это способ сказать: я не угрожаю, я просто играю. Если чихание появляется только во время игры и не сопровождается кашлем, слезами или хрипами, то все в порядке. Но если оно становится частым и вне игры, лучше показать питомца ветеринару.